Есть одно старое шотландское предание о злых чарах, силе любви и настоящей дружбе. Это сказание передается из поколения в поколение. В один прекрасный день в замке родилась красивая девочка с кудрявыми золотыми волосами. Король и королева очень любили маленькую принцессу, глаза которой светились добром и счастьем. Королевская семья решила устроить пышные крестины. Позвали всех, кроме старой родственницы, которая славилась скверным характером и увлечениями черной магией. Старая ведьма не простила королю и королеве такой невежливости и превратила сердце маленькой принцессы в ледяной камень. С тех пор маленькая златовласая принцесса день ото дня становилась все мрачнее и мрачнее. Долго думали король с королевой и решили отдать дочь замуж. Король отобрал самых богатых и красивых женихов Шотландии. Но ни один из них не пришелся по душе холодной принцессе. Пока женихи показывали себя перед королем, принцесса убежала. Принцесса бродила по лесам и лугам, как вдруг она услышала нежный звук волынки. На поляне сидели лесники. Они узнали юную принцессу и пригласили погреться у костра. Долго смотрела принцесса на веселого музыканта, и тут ее сердце начало таять. На губах появилась улыбка. Старая ведьма всегда наблюдала, как живет ее юная племянница, и когда улыбка коснулась ее губ, ведьма поняла, что ее чары иссякли, и тогда все друзья музыканта потеряли человеческий облик. И началась битва. Мужество и любовь всегда сломают все преграды. А настоящая дружба устоит против злых чар.
Долгие поцелуи навсегда разрушили чары старой ведьмы. И жили они долго и счастливо.